Харлоу — город-призрак. Мы уже все продумали. Нужна лишь свежая кровь. Я не хочу здесь жить. Это возможность начать новую жизнь в безопасности. Ребят, тут кое-что есть. Что вы делаете в моем доме? Вас здесь быть не должно. Господи. Хардости слушает. Привет! Тут случилось кое-что странное. Я ждала эту ночь 50 лет. Чтобы увидеть его снова. Кого? Кожаное лицо. Похоже, ему нужны вы. Я не позволю ему убить тебя. Я зла не боюсь. Я зла не боюсь. Выкинешь что-то, и тебя отменят. Вот черт.